Решила сегодня сделать такие заготовочки мясные. Сейчас хочу приготовить на обед гороховый супчик. У меня были 2 куриные грудки, одна вот поменьше, вторая побольше. Пополам перережу маленькими кубиками и разделю. Половина будет у меня для плова и половина для гречки. Вот подливчик буду делать для гречки, и плов буду тоже с куриной грудкой делать. Мне очень нравится плов с куриной грудкой. И тут у меня также будет какой-нибудь супчик. И эта шкурка, это еда уже для рыжика. Лопатка уже такая страшненькая стала. Но я ее все равно люблю. Все равно рука тянется ею пользоваться. Хотя уже вот замену ей купила. Вот уже и ручка страшненькая, и сама вот лопатка страшненькая уже. Ну, все равно ею пользуюсь. Все, курочка варится. Буду заготавливать мяско. Перерезала мяско и вот так вот вывалила в пакет и делю напополам и буду убирать в морозилку. Потом, когда мне нужно будет, я возьму, достану, отломлю здесь кусочек, будет очень удобно. Ну и, конечно же, гору грязной посуды нужно перемыть. Поэтому приступаю к мытью посуды. Бульончик я процедила, он уже у меня закипел, я чуть-чуть еще водички добавила, потому что, на мой взгляд, мало бульона было. Так, доча мне уже картошки начистила, горох я всегда стараюсь его перебрать и промыть хорошенечко. И тут у меня замороженная морковь и петрушка. Сейчас нарежу картошку кубиками, закину в бульон и сразу горох закину. И когда уже будет готова картошка с горохом, потом почти будет готово все, я закину морковь и уже потом в конце добавлю зелень. И вот такой вот быстрый и сытный супчик у меня получится.
Посуда вымыта. Все чистенько. Супчик тоже уже готов. Луковичку я еще забыла сказать. Луковичку я добавляю. Не режу его, потому что сынок у меня не любит лук, плавающий в супе. Ну, вот такой вот красивый, яркий супчик получается. Гороховый суп я всегда варю густой, потому что люблю, когда много гороха. Ну, а картошку любит сынок, поэтому супчик гороховый у нас получается густоватый. Вот сейчас выловлю лучок. И будем уже обедать. Добавила сюда приправу для супов. И там универсальная приправка тоже красненькая. Вот. И что еще? Зелень добавила. Вот. Быстрый и простой супчик, но очень вкусный и сытный. Со свежим домашним хлебушком. Будет очень вкусно. Всем, кто сейчас обедает, всем приятного аппетита. Сегодня у нас снова пирог на кефире. Такой вот он красавчик получился. Очень мягенький, пышный, объемный, воздушный. И вот это вот я сегодня решила добавить в него грушу. В заморозках у меня была груша, такая вот дольками нарезанная. И вот я в тесто просто вот несколько долечек вот так вот запихала. И такой вот красавчик у нас получился. Сейчас будем пить чай, пробовать, какой он на вкус.